Стемнело рано. Тучи сизыми вьющимися клубами надвинулись из-за крутого берега, упрятав солнце. Вишневый москвич выкатился, пофыркивая, и медленно пополз в гору, к деревне. Пропылил по улице и скрылся. «Удирают, грозы испугались», — проводил его взглядом Смолин. «И палатки свои роскошные побросали. А гроза, кажется, будет нешуточная». Он проверил колья, растяжки, которыми крепилась палатка, убрал бересту и щепу, все то, что могло унести вихрем. Лодку подтащил к самой палатке, перевернул вверх дном. И всюду, наблюдая его приготовление, по пятам ходил Черныш. Сумеречное небо синело, набухало влагой, и белая церквушка на фоне темных туч стала совсем близкой, придвинулась к песчаной косе. Гладкой была река, отражая клубы туч. Не шелестели деревья, все замерло в ожидании грозы. И Смолин, приведя в порядок свое хозяйство, тоже стал ждать. Про пташек я забыл. Гнездо трясогузки, возможно, той самой, за которой гонялся Черныш, Смолин обнаружил в связке бревен на острове, куда вновь плавал за дровами. Птичка то ли по неопытности, то ли по легкомыслию свела его на самом верху, под тонким еловым бревнышком, куда при сильном дожде вода, конечно, будет натекать. Недавно вылупившиеся птенцы были еще совсем голенькие. Повесив чайник над огнем и набросав побольше поленьев, чтобы к его возвращению чай уже вскипел, Смолин направился к острову. Черныш увязался за ним. «Останься здесь, Черныш!» Пес не понимал или не хотел понять. «Нечего тебе там делать, понимаешь, нечего. Загавкаешь, разбудишь птах, и мамка испугается, улетит совсем из гнезда». Смолин не взял лодку, намереваясь перейти на остров вброд. Река за эти дни изрядно обмелела. Собака полезла за ним в воду. «Уходи, Черныш! Карауль палатку! А если кто придет и ограбит нас? Что будешь утром жевать, когда продерешь глаза и подсядешь к костру?» Увещевания не действовали. Закатав брюки выше колен, Смолин вошел в реку и брызнул на пса полными пригоршнями воды. Тот поплелся обратно, мокрый, обиженный. «Теперь уйдет в деревню, не будет ждать», — пожалел Смолин. «Придется коротать ненастный вечер одному, совсем одному». Комариный остров оправдывал название, данное ему человеком. Насекомых на нем стало еще больше. Они слетались, оповещая друг друга гнусным писком, что их час настал. Поднимались из травы, из кустов при каждом шаге, при каждом движении человека, потревожившего их голодный сон. Но теперь-то Смолин был во всеоружии. На нем были джинсы и куртка-штормовка, которые не прокусить. А все обнаженные места он щедро натер репудином. Отыскал в кустах доску, достаточно широкую и тяжелую, чтобы ее не снесло ветром, и стал подкрадываться к гнезду. Птенцы, конечно, спали, и мать с ними. Она, наиболее чуткая, могла услышать человека, и кто знает ее нрав, возьмет, да и улетит совсем. Сколько раз Дмитрий, будучи еще мальчишкой, натыкался на гнезда, покинутые родителями. То ли мамку с папкой растерзал сыч, то ли кем-то напуганные, они больше не возвратились. Вот и связка бревен. Вечер еще не настолько густ, чтобы не различить ее контуры. Боясь хрустнуть веткой, Смолин приблизился к бревнам и накрыл доской, как крышей, то место, где у трясогузки свито гнездо. Если гроза будет без бури, доску не сдует, и птенцы уцелеют. Какой-то темный комок метнулся из-под ноги Смолина, когда он двинулся обратно. Заяц. Да, это был косой. Он отбежал от человека недалеко, присел
и захлопал длинными ушами. «Его тоже заедают комары», — догадался Смолин. «Вот бы тебя нарепудинить, так ведь не дашься». Приблизился к зайцу. Тот замер, и уже нельзя было отличить его от валяющихся на песке кустов проросшего дерна. Но нервы Косого не выдержали, и он снова сделал перебежку. «Бедняга, как ты попал на этот проклятый остров? Занесло с половодьем. Теперь не выберешься, пока протока не пересохнет. Терпи. Худо тебе без собратьев». А комары делались все наглее, лезли в рот, в нос, в глаза. То ли привыкали к отворотному зелью, то ли его эффект ослабевал, и Смолин поторопился вернуться к лагерю. Прихватил под мышки 2 бревешка на дрова. Теперь, когда узкая багряная полоска на западе померкла и темнота стала полнейшей, нужно было пересечь протоку точно, не забрести в реку или старицу. Смолин хорошо плавал, не боялся утонуть. Кроме того, 2 бревна, которые он нес, сослужили бы добрую службу. И тем не менее возможность оказаться на глубине сейчас в темень, когда берега еле различимы, его не прельщало. Снова закатал брюки и вошел в воду, нащупывая правой ногой дно. Иногда оступался, попадал в ямину и тогда медлил, прежде чем сделать новый шаг. Течение ударило слева. Он был у речной быстрины и старался держаться ее, не заходя вглубь. И все-таки брюки намокли. Стало неуютно от мысли, что он придет к погасшему костру. Ведь прошло уже более часа, как он ушел на остров, и поленья, конечно, прогорели. Надо начинать все сначала. А разжечь костер теперь в безветрие, когда нет тяги, не так-то просто. Хорошо бы успеть поужинать до грозы и забраться в палатку. Черныш, конечно, обиделся и ушел ночевать в деревню. Зря я с ним. Так, зря. Брел медленно по воде, стараясь думать о пустяках. О зайце, который живет вынужденно на острове. О трясогузке, которая удивится утром. Что это за крыша у меня над головой? И отгонял мысли о другом, о главном, что он чувствовал, уже накатывается на него, подступает тоской к сердцу. И тогда не мил ему будет этот плес, эти раздольные берега и даже рыбалка. А что за странный портрет висит в избе у Таисии Даниловны? Не в первый раз задумывался он сегодня. В закутке, не на видном месте, как это принято. И Таисия Даниловна как бы стыдится его. Выглядит она на нем старше мужа, пожалуй, лет на 30. Не может быть, чтобы она в ее возрасте выходила замуж за молодого парня. Плотный песок захрустел под ногами. Выбрел. Теперь надо было держаться кромки берега, и он подойдет прямо к палатке, к самой палатке.